А ты начни благодарить. Пусть слезы, боль и отчаяние, пусть сердце плачет и грустит, и не сбываются желания. И ты все смотришь наперед, что будет дальше, размышляешь. Не Бог ли так тебя ведет? Ему всю жизнь ты доверяешь? Коль что-то в жизни допустил, то разве выхода не будет? Господь с тобой, да и аминь, Он и тебя не позабудет. А ты начни благодарить наперекор всему, что встретил. Господь тебя не защитит или на молитвы не ответит. Благодари Его, мой друг, и небо просто всколыхнется. Когда бушует зло вокруг, и враг души с тебя смеется, а ты стоишь несокрушим и, защищая щитом веры, поешь хвалы победный гимн тому, кто Искупитель первый. Он твой Создатель, Властелин, твоя опора и надежда. В руке своей Он держит мир, Он и тебя в долонях держит. Пусть на щеке твоей слеза, Господь все видит, не смущайся. Ему быть верен до конца, иди вперед и не сдавайся. А ты начни благодарить, все одолеешь со Христом. Благодари за каждый миг, сегодня, завтра и всегда.